Мусора, бля, пидорасы, меня взяли с контрабасом. Сказал мне серый басом, чтоб дышал я больше носом. А потом сержант Кормовский много задавал вопросов. Устраивал допросы, мусора, бля, пидорасы. Не курю я папиросы, ваши с табаком невкусно. Тогда что же на допросы? Вызывает мусоросы, не появляет 228 и фамилию не спросит. Как не стыдно по карманам, шарить этим дядям взрослым. Я курить не буду, мусоров я не забуду.